Дорогие зрители, сейчас вы увидите представление. Кто в нем будет участвовать? Мы! Кого мы вам покажем? Вас! Будем делать? Читать стихи. А кто их написал? Агния Барто. Кормили молоком, чтобы он здоровым рос. Вставали ночью и тайком к нему бежали босиком, ему пощупать нос. Учили мальчики щенка, возились с ним в саду, и он, расстроенный слегка, шагал на поводу. Он на чужих ворчать привык, совсем как взрослый пес. И вдруг приехал грузовик и всех ребят увез. Он ждал, когда начнут игру, когда зажгут костер. Привык он к яркому костру, к тому, что рано поутру труба зовет на сбор. И лаял он до хрипоты на темные кусты. Он был один в саду пустом, он на террасе лег. Он целый день лежал пластом, он не хотел махать хвостом, он даже есть не мог. Ребята вспомнили о нем, вернулись с полпути. Они войти хотели в дом, но он не дал войти. Он им навстречу, на крыльцо. Он всех подряд лизал в лицо. Его ласкали малыши, и лаял он от всей души. В магазине за окном устроен сад. Там летает голубь синий, снегири в саду свистят. Я одну такую птицу за стеклом видал в окне. Я видал такую птицу, что теперь не спится мне. Ярко-розовая грудка, два блестящие крыла. Я не мог ни на минутку оторваться от стекла. Из-за этой самой птицы я ревел 4 дня. Думал, мама согласится, будет птица у меня. Но у мамы есть привычка отвечать всегда не то. Говорю ей про птичку, а она мне... Про пальто, что в карманах по дыре. Что дерусь я во дворе, что поэтому я должен... Позабыть о снегире. Я ходил за мамой следом, поджидал ее в дверях. Я нарочно за обедом говорил о снегирях. Было сухо, но калоши я послушно надевал. До того я был хороший, сам себя не узнавал. Я почти не спорил с дедом, не вертелся за обедом. Я спасибо говорил, всех за все благодарил. Трудно было жить на свете. Но, по правде говоря, я терпел мучения эти только ради снегиря. До чего же я старался? Я
с девчонками не дрался. Как увижу я девчонку, погрожу ей кулаком и скорее иду в сторонку, будто я с ней не знаком. Мама очень удивилась. Что с тобой? Скажи на милость. Может, ты у нас больной? Ты не дрался в выходной? И ответил я с тоской. Я теперь всегда такой. Добивался я упрямо, повозился я не зря. Чудеса, сказала мама и купила снегиря. Я принес его домой. Наконец, теперь он мой. Я кричал на всю квартиру. У меня снегирь живой. Я им буду любоваться. Будет петь он на заре. Значит, снова можно драться. Завтра утром во дворе. Любочка! Синенькая юбочка, ленточка в косе. Кто не знает Любочку? Любу знают все! Девочки на празднике соберутся в круг. Как танцует Любочка лучше всех подруг. Кружится и юбочка, и ленточка в косе. Все глядят на Любочку, радуются все. Если к этой Любочке вы придете в дом, там вы эту девочку узнаете с трудом. Она кричит еще с порога, объявляет на ходу. У меня уроков много, я за хлебом не пойду. Едет Любочка в трамвае. Она билета не берет. Всех локтями раздвигая, пробирается вперед. Говорит, она толкает. Фу, какая теснота! Говорит она старушке. Это детские места. Ну, садись, вздыхает та. Синенькая юбочка, ленточка в косе. Вот какая Любочка во всей своей красе. Случается, что девочки бывают очень грубыми. Хотя не обязательно, они зовутся Любами. На боку заплаточка, курица раскрасавица, с любым петухом справится. Ну уж и красавица, на ногах качается, от солнца жмурится, от свет хмурится, какая же курица. А в нашем ряду, как в зеленом саду, квичи, квичи, голоса птичьи, свисты пени, щелканье весенние. Эх, щеголы, щеглиха, распевают лихо. Птички-чеканчики звенят, как стаканчики. Кому синицу озорницу? Певчий дрозд, черный хвост. Певчий дрозд, черный хвост. Певчий дрозд, черный хвост. Рыбки хвостатые, пучеглазые, усатые, блестят, переливаются в воде. Кувыркаются. Смотрите, гражданочки, сидит лягушка в баночке, предсказывает погоду, дождик лезет в воду. Кому-кому болонка, крошка-собачонка, продается волкодав, сердитый нрав. Перед вами все породы, и красавцы, и уроды. Почем, дяденька ежик? Ну-ка, белку покажи. Сколько просишь? За свинью. А за кроличью семью? А почему ручная мышка? А тебе чего, парнишка? Нет, я дядя просто так.
дальше? У меня всего пятак. Кличи, кличи, голоса птичьи, свистепенье, щелканье весеннее. Вы видали штукатура? Приходил он к нам во двор, и, поглядывая хмуро, он размешивал раствор. Что-то сеял через сито, головой качал сердито. Был он чем-то озабочен, в ящик воду подливал. В пиджаке своем рабочем над раствором колдовал. Наконец повеселел он, подмигнул. Займемся делом. Мы не курим, не халтурим, мы на совесть штукатурим. А потом дошкольник Шура вслед за ним пришел во двор. И, поглядывая хмуро, на скамейке что-то тер, что-то сеял через сито, в банку воду подливал, головой качал сердито, над раствором колдовал. Был он очень озабочен, ведь не просто быть рабочим. Наконец повеселел он, подмигнул. Займемся делом. Мы не курим, не халтурим, мы на совесть штукатурим. О любви. Детям? Детям. С какого возраста? С грудного. Встреча. Ни в машине легковой, ни в подводе тряской едет он по мостовой в собственной коляске с горки на горку по городу Загорску. Вдруг, откуда ни возьмись, как принцесса в сказке, едет важно с горки вниз девочка в коляске. С горки на горку по городу Загорску. Но уже коляски нет. Скрылась незнакомка. Поглядел мальчишка вслед и заплакал громко. Уронили Мишку на пол. Оторвали Мишке лапу. Все равно его не брошу. Потому что он хороший. Веснушки, почему ты так грустна? Дедушка спросил меня. Я ответила ему, я же некрасивая. У меня же на носу рыжие веснушки. Портят всю мою красу рыжие веснушки. Я их тру, я их свожу. Я от них с ума схожу. Даже Петя Соколов не нашел хороших слов для такой дурнушки.
постоял и сразу прочь. Мне ничем нельзя помочь. У меня веснушки. Я их тру, я их свожу. Я от них с ума схожу. А в один из летних дней стало мне еще грустней. Шла зеленым садом. Вижу Петя Соколов. Он высок, чернобров. С ним девчонка рядом. Между прочим, на носу у нее веснушки. Портят всю ее красу рыжие веснушки. Почему же Соколов говорит ей столько слов? Как-то раз одна девица просыпается чуть свет, говорит: пора влюбиться, мне почти 13 лет. И Наташа на уроке оглядела всех ребят. Юрка слишком толстощекий, Петя ростом маловат, вот Алёша славный малый. Я в него влюблюсь, пожалуй. Повторяет класс по карте, где Иртыш, где Енисей, а влюбленная на парте нежно шепчет: Алексей. Алекс смотрит огорченно, что ей нужно от меня. Всем известно, что девчонок он боится как огня. Он понять ее не в силах. То она глаза скосила, то резинку попросила, то она вздыхает тяжко, то зачем-то промокашку подает ему, любя. Алик вышел из себя. Поступил он с ней жестоко. Отлупил после урока. Так вот с первого свидания начинаются страдания. На букву «Л». Не удивляйтесь, я влюблен. Хотя и сам я удивлен. Понять не в состоянии, в каком я состоянии. Влюбленный, удивленный. Хожу я за Аленой, за шапочкой зеленой. Я с ней недавно во дворе случайно рядом сел. И вот ищу я в словаре слова на букву «Л». Любовь, любить, любимым быть. Словарь меня не подведет. Сижу, склонясь над ним, и узнаю. Любимый тот, кто кем-нибудь любим. Нет, я, по правде говоря, и начитавшись словаря, понять не в состоянии, в каком я состоянии. Влюблен, удивлен, хожу я за Аленой, за шапочкой зеленой. Стоит Лариса у доски, девчонка в пышной юбке, и переводит на очки хорошие поступки. Вся в цифрах классная доска. За помощь маме 2 очка. За помощь брату малышу очко Никитину пишу. А Горчакову 3 очка. Водил он в гости старичка. За это мало 3 очков! Кричит Андрюша Горчаков и вскакивает с лавки. 3 очка за старичка! Я требую прибавки! Я с ним провел почти полдня! Он полюбить успел меня! Стоит Лариса у доски. Любовь кладет на счеты и переводит на очки внимание и заботы. А 2 подружки в стороне ворчат, надувши губки. 3 очков не дали мне за добрые поступки. И я не этого ждала, когда купала братца.
Тогда за добрые дела совсем не стоит браться. Даже слушать тяжело. Не верится, ребята, что за сердечное тепло нужна кому-то плата? А если плата вам нужна? Тогда поступку грош цена. Мы собрались на лугу. Это репетиция. Пусть закружится в кругу Катя круглолицая, а за ней пусть выйдет Маша и поводит плечиком, пусть рукой она помашет и платочком клетчатым. Три, четыре. Чок, чок, каблучок, заработаем значок лучшего танцора. Чок, чок, каблучок, оторвется скоро. Друг за другом, кстати, пары, две Тамары, две Варвары, с пляжем мы готовим, празднику готовим. Чок, чок, каблучок, заработаем значок лучшего танцора. Чок, чок, каблучок, оторвется скоро. Чтоб лучше провести наш костер прощальный, мы теперь часов шести пляшем в мокром спальне. Мальчишки пляшут в душевой, в столовой слышен топот, доволен Петя звеньевой, приобретаем опыт. Чок, чок, каблучок, заработаем значок лучшего танцора. Чок, чок, каблучок, оторвется скоро. И день другой, и трое суток подготовка длится. У актеров почему-то побледнели лица. Пляс, слезы брызнули из глаз. Нету сил у нас идти на костер прощальный. Нам только доползти как-нибудь до спальни. Отстающий ученик, и я живу чудесно. Ни одной пятерки нет, а в газете мой портрет. Мне это очень лестно. Лешенька, Лешенька, сделай одолжение, выучи, Алешенька, хоть первое спряжение. Мы к тебе прикреплены, помогать тебе должны. Я заниматься не привык, я отстающий ученик, и я живу чудесно. Вы ко мне прикреплены, уважать меня должны, мне это очень лестно. Thank you.
В коридоре класили, всюду стены красили. Терли краску, терли мел, каждый делал, что умел. Труд делили поровну мальчики и девочки. Шкаф тащили в сторону. Девочки, девочки! Шкаф тяжелый, с книгами. Ой, с книгами! Три девчонки двигали, двигали. А два парня-крепыша стол тащили не спеша. Отдыхали, девочки. Отдыхали мальчики. Девочки на лавочке. Парни на диванчике. Сейчас поймает окуня любитель рыболов. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ля-ля-ля. А песенка чудесная, и радость в ней, и грусть. И знает эту песенку вся рыба наизусть. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля. Песня начинается, вся рыба расплывается. Побывав в починке, дядины ботинки заскрипели, запищали, вот уж не было печали. Как он ни старался, на носочках крался и ступал на каблуки, не смолкали башмаки. Соседка стонет. Боже, потерян мой покой. Я вся в гусиной коже от музыки такой. Столько скрипа, столько писка, только Вовка восхищен. Дядя Вась, ну, пройди-ка. То и дело просит он.
Все дают советы, дяди, все сочувствуют беде. Размочить подметки надо. Погуляй-ка на дожде. В выходной, катаясь в лодке, ноги в воду опусти и размачивай подметки по пути. Опускал их дядя в воду, одевал их в непогоду, с головы промок до пят, а ботинки все скрипят. Их промаслил дядя Вася. Вновь пошло скрипение. Все сказали: разувайся! Больше нет терпения. Принимали участие артисты: Светлана Харлап, Федор Подъепольский, Александр Комиссаров, Галина Марченко, Евгений Крючков, Михаил Жигалов, Татьяна Шатилова, Ирина Маликова, Николай Каширин, Алексей Юпатов, Наталья Платонова, Джема Осмоловская, Роберт Чумак, Наталья Оленева, Наталья Защипина, Миша Защипин, Галина Суворова, Юрий Лученко.